Удар в спину. Именно так прокомментировал президент страны Владимир Путин действия турецкой авиации. На этой карте четко виден маршрут следования Су-24. Он отмечен красной линией. Бомбардировщик возвращался на базу Хмеймим после выполнения боевой задачи в провинции Ракка. Су-24 на протяжении всего полета четко придерживался заданного квадрата и границу Турции не пересекал. 10:24 московского времени российский бомбардировщик находился в километре от сирийско-турецкой границы. В этот момент его атаковал турецкий истребитель F-16. На этой карте видно, как F-16 пересек границу Сирии и резко развернулся назад после нанесения удара. При этом никаких попыток связаться или установить визуальный контакт с экипажем Су-24 не предпринималось. По точным данным объективного контроля, наш самолет границу с Турцией не пересекал. Это же подтверждается данными сирийской противовоздушной обороны. Более того, по данным радиолокационной разведки аэродрома Хмеймим, отмечен факт нарушения воздушного пространства Сирии атакующим самолетом военно-воздушных сил Турции. Этот факт расценивается как грубейшее нарушение норм международного права с самыми тяжелыми последствиями и прямое нарушение меморандума о предотвращении инцидентов и обеспечении безопасности полетов в Сирийской Арабской Республике, заключенного Соединенными Штатами Америки и распространяющегося на все страны коалиции, включая Турцию. Су-24 упал в 4 километрах от границы с Турцией, близ деревни Ямади. Экипаж самолета успел катапультироваться. На этих съемках видно, как пилоты спускаются на землю. Один из пилотов погиб в результате обстрела с земли террористами. На спасение экипажа Су-24 вылетели 2 вертолета Ми-8, но и они подверглись атаке с земли. Один вертолет был вынужден совершить экстренную посадку. В результате этого обстрела погиб еще один военнослужащий-контрактник. После эвакуации экипажа вертолет в результате минометного обстрела с территории подконтрольной боевикам ИГИЛ был уничтожен. Это действительно очень подлый удар в спину. Там это оспаривать нельзя. И очень многие специалисты в мире так и не поняли, зачем, почему. Турция пошла на такой очень невыгодный для себя шаг. Скорее всего, его подвели и личные интересы заставили сделать эту трагическую ошибку. Ответ может быть 2 сбитых F-16 турецкого ВВС, то есть, к примеру. Может быть, что в день по несколько раз турецкие ВВС нарушают воздушное пространство Сирии. Вот тебе и шанс. Су-24 очень тяжелая машина, раз, и она не для воздушного боя, она только по наземным целям. И тем более самая большая подлость в том, что 2 истребителя против бомбардировщика, и тем более после уже операции абсолютно беззащитного. Абсолютно. Ему было нечем ответить, даже если он бы их и видел. Просто у него нет такого вооружения. По разведданным известно, что в районе действий российских воздушно-космических сил сосредоточены более 1000 боевиков террористической группировки ИГИЛ. Там же правительственные войска Сирии готовятся провести наземную операцию. Эскалация конфликта в районе Турции на данном этапе выгодна. Ведь под прикрытием борьбы против террористов Турция может проводить военную операцию против курдов, а это их заклятые враги еще со времен Османской империи. Проблема Курдистана, она такая международная проблема, потому что, я не знаю, курды уже десятки лет, в общем-то, проводят манифестации в Страсбурге и Брюсселе, там стоят с плакатами, как раз-таки призывая, значит, чтобы их прекратился там геноцид в отношении них, чтобы они получили отдельное государство свое. То есть, на самом деле, очень болезненный вопрос для Турции, и если мы говорим так о геополитических каких-то, значит, стратегиях, то, в общем-то, почему нет? Как очень часто на Россию давили через какие-то болезненные точки, точно так же Курдистан для Турции очень болезненная точка, но давив на которую можно так или иначе воздействовать и на Турцию, и на ситуацию в целом в регионе. Министерство обороны России настаивает на своем, при этом предъявляя доказательства. Су-24 границу Турецкой Республики не пересекал. И даже если такой факт имел место быть, то за 8 секунд пилот F-16 никак не успел бы предупредить российских летчиков 10 раз о пересечении им государственной границы. Это заведомо ложная информация. Мы наблюдаем, и не только мы, уверяю вас, это видят во всем мире. Сегодняшнее руководство Турции в течение значительного количества лет проводит достаточно целенаправленную внутреннюю политику по поддержке
и по исламизации своей страны. Ислам – мировая великая религия, это одна из традиционных религий и Российской Федерации. Мы сами поддерживаем ислам и будем это делать. Но речь идет о поддержке такого более радикального, что ли, направления. И это само по себе создает очень неблагоприятную среду и атмосферу, которую на первый взгляд и не видно. Это во-первых. Во-вторых, мы не можем исключить каких-то других инцидентов. И если они произойдут, мы так или иначе должны будем на это реагировать. Хочу сказать, что мы, безусловно, будем относиться самым серьезным образом к тому, что произошло. И все наши средства будут использоваться для обеспечения безопасности. Понятное дело, без согласования с Западом Турция вряд ли посмела совершить такой необдуманный поступок. Воздушно-космические силы России достигли значительного успеха в Ближневосточной войне и во многом благодаря ударам по нефтяным колоннам, которые тянутся в Турцию. Более того, стало известно, что закупкой у террористической группировки ИГИЛ и последующей реализацией нефти занимается сын Эрдогана вместе с зятем. И вот тут и для Турции, и для Америки никак не выгоден удар по кошельку террористов. Но этим поступком еще одна страна скинула себя фальшивую маску и дала совершенно точно понять: война в Сирии для Турции необходима. Ответные действия не заставили себя долго ждать. Отношения с Россией уж точно теперь не пойдут в гору, и такую позицию федеральных властей Рамзан Кадыров поддерживает полностью. Я понимаю и четко осознаю, что в нынешних условиях у президента России, верховного главнокомандующего Владимира Путина, исключительно много работы по решению экономических, социальных проблем, задач обеспечения безопасности и стабильности перед лицом возрастающих угроз международного терроризма. Поэтому считаю своим долгом заявить, что лично я, Чеченская Республика, весь чеченский народ готовы выполнить поручения и приказы любой сложности. Для этого у нас есть воля, решимость, прекрасно подготовленные силы и тысячи добровольцев. Мы всегда ждем приказа. Вы убедитесь, как его выполняют истинные патриоты России. Я нисколько не сомневаюсь, что Турция очень долго будет сожалеть о содеянном. Так коварно не поступают те, кто при каждом случае говорит о дружбе и сотрудничестве. За все это время никаких подтвержденных объяснений или попыток возмещения ущерба со стороны турецких властей не было. Более того, Эрдоган вместо извинений заявил, что при повторном инциденте турецкий ВВС поступят так же и не собираются выяснять, чей самолет будет на прицеле. Лишь к концу недели сменился тон руководства Турции. На митинге в городе Балыкесир Реджеп Эрдоган заявил, что он огорчен инцидентом со сбитым российским Су-24 и надеется, что такое больше не повторится. На ближайшем климатическом саммите в Париже, который состоится в понедельник, турецкий президент попытается поговорить с Путиным и объясниться по данному поводу. Поживем – увидим. Ну а пока крейсер «Москва», прибывший на боевое дежурство к побережью Латаки, и зенитно-ракетный комплекс С-400, переброшенный на российскую базу в Меймим, обеспечит полную воздушную безопасность российской авиации в небе над Сирией. И любой объект, будь то турецкий F-16 или истребитель другой страны, представляющий угрозу российским бомбардировщикам, будет тут же уничтожен высокоточным оружием. Ислам Магомадов, Руслан Яхяев, Ислам Самаев. Новости 7.